пришла идея сделать самый дешевый тренажер для сноубордистов дома. Чтобы каждый из вас мог, сидя дома, заказать нужные комплектующие части, установить всю эту херню у себя на хате и тренить. Можно потренироваться на улице, можно потренироваться дома. Это будет самый бюджетный сноуборд-комплект для тренировок летом. Погнали! Заходим на сайт Leroy Merlin. Колеса-отбойник. Вот этот резиновый колеса-отбойник. Если вы будете делать эти вещи на паркете, возможно, ваша мама от души вам надерет жопу. Нам нужен будет ковер. Ковер Манканда, он довольно стильный по сравнению с ковром Лагуна. Самовывоз. Заеду, заберу. Символично, друзья мои, скейтборд Термит. Посмотрите, какой вообще мотоциклист на нем нарисован. Я люблю мотоциклы. Как проехать 200 метров от дома и разъебаться на байке? Давай покажем. Так. На Бали вообще, ой, шикарно было, шикарно на Бали покатался. Мы приехали в Leroy Merlin, чтобы забрать наш заказ. Вход строго по одному человеку, 1,5 метра, держимся. Загребаем наши вещички, едем за скейтом в Спортмастер и потом домой. Цифра 6611. Так. Говнище это все. Ну что, погнали, пора время разобрать наши покупочки. С нами в выпуске наш младший братишка. Ребята, всем привет! Первое, что нам понадобится, это кроссовки. Скейтборд. Нам нужна именно дека от скейта, никакие колеса, никакие траки нам не нужны. Можно купить скейтборд дешево на Авито. Там есть варианты за 500 рублей. Можно купить в Спортмастере, Декатлоне или в других интернет-магазинах примерно там за 1500, за 2000 есть варианты. Главное, не покупайте скейтборды для детей. Они совсем маленькие. Вот это скейтборд для взрослых. Оптимальная длина и оптимальная ширина, чтобы ваши ножки сюда прицепились. А сейчас расскажу про все покупки, которые надо сделать в Leroy Merlin. Также в описании к этому видео будут артикулы каждого ингредиента для нашего тренажера. Нам нужен ковер. Куда, блядь, побежал? Коврище нужен 1,2 метра. Это минималка. Его цена 580 рублей. Если есть деньги, можно отстегнуть и купить ковер 1,5 на 3 метра. И это вообще будет сказка. По размеру идеально подойдет. Ковер нам нужен для того, чтобы вы не покоцали ламинат или паркет. Если класть ковер, он постоянно скользит в одну, в другую сторону. И похоже это на какой-то ковер-самолет. Нам нужна подложка для ковров. Вот такая штука. Стоит она где-то 150 рублей. Важный элемент, без которого ничего бы не произошло на нашей экстремальной площадке, это армированный скотч. Нам хватит всего лишь одного рулона, этого будет за глаза, его стоимость 180 рублей. Обычный скотч не подойдет, потому что с обычным скотчем все разлетится к херам собачьим через 5 минут. Поп-поп-поп. Поп-поп. Тип-тип-тип-тип. Поп-поп. Самая важная часть нашего тренажера — это колеса-отбойник. Его стоимость 380 рублей. На ней идеально можно тренировать любые трюки. Из-за того, что здесь есть плоская поверхность наверху, можно приземляться сюда на доске, будет проще держать баланс, можно выполнять разные трюки и так далее. Также эта штука резиновая, она весит несколько килограммов, и это позволит хорошо ее зафиксировать, и она не будет кататься влево и вправо. По итогу весь комплект примерно будет стоить около 3000 рублей, согласитесь, это супер дешево. Сейчас будем все собирать, а в конце видео дам несколько уроков, как можно потренировать самые базовые трюки. Еще в ближайшем будущем сделаем более 10 видеоуроков, как тренироваться на этой штуке дома. И эти уроки можете получить по ссылочке в описании к этому ролику. Пойдемте снимать новую серию «Колеса-отбойник» на прокачку. Ну это как тачка на прокачку. Шутка такая. Посмотрите, как круто в Новосибирске. Так, это моя сестра, ака подмастерье маляр. Шейк, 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 шейк. А, не, нормально. О, хорошо, пошло. Как будто какой-то динозавр насрал, реально. Рисуем кастом на трусах. Нарисовали. Вау!
Полная Каванова. Человек иногда живет и не понимает, что у него есть скрытый талант. Ну что, начнем сборку нашего тренажера. Берем скейт. Наши кроссы необходимо разместить максимально по краям скейтборда. Главное, чтобы кроссовки не залазили на ту часть скейтборда, которая идет уже изогнутая. Кроссовок должен стоять вот так вот. Он не должен залезать вот сюда, на nose или tail. Второй важный момент, пятка на кроссовке не должна сильно выглядывать от скейтборда. Носок может торчать, пятка нет. Это нужно, чтобы у вас пятка имела точку опоры, чтобы она не проваливалась за скейт. Кроссовки можно направить чуть-чуть в разные стороны, чтобы они были как будто под градусами на сноуборде. Ну и получается примерно вот так вот. Перед тем, как приклеивать на скотч наши кроссовочки, нам необходимо что-то засунуть в кроссовки, так как если мы их начнем крутить пустыми, они пережмутся и вы просто не засунете ногу туда. Я использую перчатку от сноуборда, что им, так сказать, валяться без дела летом. Вот она, моя разработка. Мне за эту разработку такую премию дадут. О! Но я на 100% уверен, что этот план должен сработать. Я вот когда его придумал, потом так в зеркало посмотрел и подумал, ну какой же я молодец. Носитель приобретает сверхспособность. Поэтому осторожнее. У меня-то все здесь под контролем. Еще одна важная штука. Сзади зафиксировать скотчем пятку, чтобы она случайно не ходила влево-вправо. Также проклеить носок, чтобы он тоже вперед не ходил. Но здесь, в принципе, зафиксировано, все отлично. Как наша малярная мастерская здесь поживает. Так. Вроде бы супер. Можно забирать эту штуку и уже начинать тренить на нем. Немного вводной информации. В зависимости от того, как и куда мы хотим закрутиться, у нас бывает несколько положений рук. Первое – открытое плечо. Второе – основная стойка. И третье – закрытое плечо. Например, открываем плечо и закручиваемся, и также закрываем плечо и закручиваемся. Сначала надо привыкнуть к нашему изобретению. Для этого просто можно попрыгать на месте, толкаясь двумя ногами одновременно. Приседаем, толкаемся вверх, в воздухе немного подтягиваем колени. И на приземлении амортизируем также коленями, чтобы не сделать дырку в полу к соседям на этаж ниже. Техника трюка Backside Board Slide или Frontside Shifty. Вот как выглядит Backside Board Slide. Скользим на середине борда. И практически идентичный трюк Backside Nose Slide, когда мы скользим на носу сноуборда. Точно такая же техника используется на трюке Frontside Shifty. Техника. Открываем переднее плечо. Подпрыгиваем и скручиваемся верхней и нижней частями тела. Верхняя часть тела вращается в бэксайд, а доска во фронтсайд. Чтобы сойти с фигуры, также за счет скручивания в разные стороны спрыгиваем обратно. Подводящие упражнения. Первое. На месте без тренажера и доски тренируем работу тела. Открываем плечо, скручиваемся в разные стороны и приземляемся. Стоим на месте и ловим баланс, и никуда не торопимся. Далее подпрыгиваем и также скручиваемся в разные стороны и возвращаемся в исходное положение. Необходимо сделать так несколько раз. Второе. Встегиваемся в снаряд и проделываем то же самое. В первую очередь отрабатываем Backside Board Slide, а потом будем отрабатывать Backside Nose Slide. Техника закрутки одинаковая. Отличается все только распределением веса при скольжении. Когда мы делаем Backside Board Slide, мы вес держим посередине. А если вы хотите Backside Nose Slide, то вес должен быть при скольжении над ведущей ногой. Для этого нужно бедра и плечи расположить над ведущей ногой. Я могу вот так, вау, вот так, вау, вот так, вау, вот так могу, вот так, вау, вот так, вау, вот так. Пробуем трюк на тренажере. Backside Board Slide и Backside Nose Slide делать нужно, когда вы подъезжаете спиной к рейлу или боксу. То же самое нужно сделать и рядом с тренажером. Встаем к нему спиной, открываем плечо, сгибаем колени
Толкаемся вверх и скручиваемся верхней и нижней частями тела. Верхняя часть тела вращается в бэксайд, а доска во фронтсайд. Ловим баланс и распределяем вес так, чтобы он был над фигурой. Далее сходим с фигуры, также скручиваясь в разные стороны. На приземлении амортизируем коленями. На этом тренажере проще делать не бэксайд бордслайд, а бэксайд ноу-слайд. Мало того, он и выглядит стильнее. Напоминаю, что для бэксайд ноу-слайда вес надо держать над ведущей ногой. Эта техника также применима на трюке фронтсайд шифте. Посмотрите, какое сходство есть. Техника трюка фронтсайд бордслайд или бэксайд шифте. Вот так выглядит фронтсайд бордслайд. Скользим на середине борда. И практически идентичный трюк фронтсайд ноу-слайд, когда мы скользим на носу сноуборда. Точно такая же техника используется на трюке бэксайд шифте. Техника. Закрываем переднее плечо. Подпрыгиваем и скручиваемся верхней и нижней частями тела. Верхняя часть тела вращается во фронтсайд, а доска в бэксайд. При скольжении смотрим по направлению движения. Чтобы сойти с фигуры, также за счет скручивания в разные стороны спрыгиваем обратно. Подводящие упражнения. Первое. На месте без тренажера и доски тренируем работу тела. Закрываем плечо, скручиваемся в разные стороны и приземляемся. Стоим на месте и ловим баланс и никуда не торопимся. Далее подпрыгиваем и также скручиваемся в разные стороны и возвращаемся в исходное положение. Необходимо сделать так несколько раз. Второе. Встегиваемся в снаряд и проделываем то же самое. В первую очередь отрабатываем фронтсайд бордслайд, а потом будем отрабатывать фронтсайд ноу-слайд. Техники закрутки одинаковые, отличается все только распределением веса при скольжении. Когда мы делаем фронтсайд бордслайд, мы вес держим посередине. А если вы хотите фронтсайд ноу-слайд, то вес должен быть при скольжении над ведущей ногой. Для этого нужно бедра и плечи расположить над ведущей ногой. Baby Yoda, baby Yoda, baby Yoda, baby Yoda, baby Yoda, baby Yoda. Пробуем трюк на тренажере. Фронтсайд бордслайд и фронтсайд ноу-слайд делать нужно, когда вы подъезжаете лицом к рейлу или боксу. То же самое нужно делать и рядом с тренажером. Встаем к нему лицом, закрываем плечо, сгибаем колени, толкаемся вверх и скручиваемся верхней и нижней частями тела. Верхняя часть тела вращается во фронтсайд, а доска в бэксайд. Ловим баланс и распределяем вес так, чтобы он был над фигурой. При скольжении смотрим по направлению движения. Далее сходим с фигуры, также скручиваясь в разные стороны. На приземлении амортизируем коленями. На этом тренажере проще всего делать не фронтсайд бордслайд, а фронтсайд ноу-слайд. Мало того, он и выглядит стильнее. Напоминаю, что для фронтсайд ноу-слайда вес надо держать над ведущей ногой. Таз и плечи располагаем над фигурой. Эта техника также применима на трюке бэксайд шифте. Посмотрите, какое сходство есть. Многие спрашивают, можно ли тренироваться на обычном сноуборде, используя этот колесоотбойник. Я дам ответ на этот вопрос и раскрою полностью эту тему в следующем видосе, а также покажу, как можно потренироваться на обычном сноуборде в домашних условиях, даже летом, в межсезонье. Я убежден, что просмотр сериальчиков и поедание сладостей – это не ваш предел возможностей на карантине. Поэтому поднимайте жопки, бегите до клавиатуры, до интернетов и заказывайте супер-мега-тренажер, тренируйтесь, проводите время с пользой, а также спускайтесь вниз, шлепайте на подписаться, шлепайте обязательно на колокольчик, чтобы в следующий раз быть в курсе новых видеороликов. И посмотрите, какая красота в Новосибирске. Кайф.